Раз, два, три, раз, два, три, раз. Вот вы опять к нам позвонили. Сейчас абонент трубу возьмет. А он у нас такой красивый. Он вас с ума с собой сведет. Раз, два, три, раз, два, три, раз. Алло. Алло, Иось. Да. Это Алексей, ты подумал насчет сауны с Моисеевичем? Я придумал твой телефон. Я слушаю. Так что приходи, я тебя помылю немножко. Я приду в баню, скажи адрес, я хочу посмотреть, как ты будешь сосать у Моисеева. У Моисеева записывай. Только, к сожалению, я у него ссать не буду, потому что я его помощник. А вот тебя он зовет именно с этой целью, Иосия. Скотина, я твой телефон опять вычислил. Я уже в органы написал, что... В какие? В половые? В половые записал? В половые. Тебя отнимут при первой же встрече. Ты же трус, ты ж только из подворотни лаешь. Да почему, Иосия? Давай с тобой увидимся, слышь? Давай, конечно, козел. Приходи в Пекин на 9-й этаж. Да пошел ты сам ко мне иди. Че я к тебе пойду? Че я к тебе пойду? Ты че, блин? Сам ко мне иди. Да, ты сраный. Пидорас вонючий. Записывай, Иось. Иось, подожди. Алло. Иось, это Алексей. Я твой телефон вычислил. Вот звоню. А? Я твой телефон вычислил. Вот по нему звоню. Чтоб ты сдох, негодяй.